Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salam marshal человек, оми бусур вежи и вайарянс полвайаричка салам маршалду. Здравствуйте, друзья мои. Сегодня у нас ролик будет, нельзя сказать, что провокационный, но вызовет некоторые недовольства некоторых людей. Больше чем уверен, что это люди будут в большей степени чеченоговорящие. Такой термин появился уже, чеченоговорящие. То есть те, которые живут среди нас и по какой-то причине нас же и ненавидят. Хотя считают себя и народом Нохчу, представителями народа Нохчу. И если спросить, они самые правильные мусульмане, самые правильные Нохчу. Но, однако же, ненависть, прям как говорится, видна. И одна из этих причин, если показать, допустим, вот такая карта существует. В данном случае это не только чеченоговорящие, но и пришлые народы, особенно Дагестана, и вновь созданные народы, уже не буду говорить, чтобы сильно не это, бывают явно недовольны. Как вы видите, вот где проживали чеченцы. Чеченцы проживали по Сулаку, и между Тереком это была исконно чеченская земля, хотя она уходила гораздо дальше, но исконно чеченская народа Нохчу это последние, скажем так, 1000 лет. До того, как не появились вот эти империи, которые начали эти земли делить и с кем нам приходилось воевать. Хвала Аллаху, Аллах нас любит, мы завоевали. Одно из самых крупных государств, самое богатое, это Российская Федерация. Теперь мы в составе этой страны, как говорится, неотъемлемая часть. И теперь нам нужно показать себя для тех представителей народа, которые угнетены, которые ущемлены. Да и вообще независимо от национальности, мы, как испокон веков велось у нас, должны принести пользу, должны быть лучшими из лучших среди всех народов, населяющих сегодняшнюю Российскую Федерацию. И быть примером во всем хорошем. На этой картой я закруглюсь и перейду уже к другим картам. Прежде, конечно, я попрошу вас подписаться, если вы не подписаны на мой канал. Знайте, что ваша подписка очень важна. Это важная часть нашей работы. Когда вас больше, количество подписчиков, уже и вести разговоры с определенными, скажем так, структурами, с институтами, академиями гораздо легче, потому что вы имеете большой моральный вес. Что ж, давайте смотреть другие карты. Друзья мои, есть вот такая карта. Сейчас мы посмотрим, что она себе представляет. Военно-историческая карта Северо-Западного Кавказа с обозначением местонахождения несуществующих ныне крепостей, укреплений, постов и главнейших кордонных линий, устроенных русскими войсками с 1774 года до окончания Кавказской войны. Составлена она Е.Д. Фелицыным. Масштаб в английских дюймах 20 верст. И как видите, условные обозначения. Вот так обозначена крепость. Квадратик вот такой. Это укрепление Шанец, Фельдш, Шанец и Редут. Точка со стрелкой это пост, кордон, батарея и пикет. Последнее для отличия от постов обозначено буквами ПИК. Круг с мальтийским крестом внутри это город, существующий. Станица и селение просто жирной большой точкой обозначены, существующей. Жирная точка с навершием из полумесяца – это аул Черкесский. Урочище – просто круг, не черный. Броды, переправы через реки, дороги, горные тропы и так далее. И вот такая карта есть. Карта – это Черноморского побережья. У этой карты, если мы сейчас увеличим, посмотрим, мы, с позволения Аллаха, будем рассматривать ее. Будем делать ролики. И вот, чтобы вы в курсе были, на какие карты я опираюсь. Смотрим. Вот Инал в правом углу и Гунхарь. Попробуем теперь посмотреть продолжение этой карты, которая именно этого автора у нас есть. И по ней мы сегодня будем приводить аргументы. Как видите, это уже военно-историческая карта Северо-Восточного Кавказа с обозначением крепостей, укреплений, городков, редутов, фельдшанцев, оборонительных и сторожевых башен, постов и кордонных линий, устроенных русскими войсками с 1569 года до окончания Кавказской войны и с указанием времени их постройки и упразднения.
Карта составлена Филицыным, ЕД. Масштаб в английском дюймах 20 верст показано. Ну и опять же здесь условное обозначение. Вот так крепость обозначает. Вот такие укрытия, городок, Фельдшенец и Редут. Башни, блокгаузы, посты со стрелкой, с мальтийским крестом это город. Просто жирная точка, станица и селения русские. Именно русские. А с навершием такая же точка с полумесяцем. Это аул и селение горские. Ну и дороги, горной границы и тому подобное. Это почему я говорю, чтобы было удобно, как говорится, дальше вести разговоры. Но прежде давайте посмотрим еще раз, кто такой ЕД, чтобы не было никаких сомнений, никаких не было недопонимания. А то говорят, что рисую я там карты и тому подобное. Ну, недругов хватает, как я говорил вначале. Давайте смотреть. Филицын. Филицын это Евгений Дмитриевич. Он родился в марте 1848 года в Ставрополе, в Российской империи. В декабре 1903 года помер в Екатеринодаре, Российской империи. Русский ученый, историк, кавказовед, кубановед, археолог, этнограф, картограф, библиограф, статистик, биограф, геолог, минералог, энтомолог, общественный деятель, войсковой старшина Кубанского казачьего войска, участник Кавказской и русско-турецкой войны. Филицын являлся почетным членом Общества любителей изучения Кубанской области, Ставропольской губернии и Кубанского областного статистического комитета. Действительный член Императорского Московского археологического общества, Императорского общества любителей естествознания, антропологии, этнографии, Императорского Одесского общества истории и древности и Кавказского отдела Императорского русского географического общества, членом, сотрудником Императорского русского археологического общества в Санкт-Петербурге и общества любителей древней письменности. Вот такое несметное количество у этого человека регалий. Это он нарисовал наши карты. Вот так, друзья мои, чтобы не было никаких, как говорится, недопониманий. И что мы, когда рассматриваем карты, видим самый первый, скажем так, аргумент, который шевельнет желчь у некоторых наших недругов. Остров Чечен. Как видите, написан остров Чечен. В современной карте почему-то пишут остров Чечень, чтобы попытаться исказить историю народа Нохчо и по скажем так, недоброжелательности к народу Нохчо. Последний твердый знак, который ставили, он использовался у русских в того времени, до революционной писанины. Именно вот с таким, как видите, Терский городок с твердым знаком и Редуть с твердым знаком. То есть это была форма письменности. Если его убрать, то это остров Чечен, никакие не чечени и не тому подобное. Чтобы вот это место сравнить уже с другой картой, буквально еще минутку потрачу вашу в подтверждение того, что это все же был остров Чечен. На сегодняшней карте это, как говорится, это место выглядит примерно вот так. Это и есть остров. Видите, вот это и есть искажение. Вот спрашивается, зачем это делать? Абсолютно с русского языка убран этот твердый знак, но почему-то его Чечень назвали. Это у кого есть сомнение, что это сделали недруги? У меня лично нету сомнения. Ну, как говорится, сегодня еще, как говорится, со своими повоюем, которые, сейчас я вам покажу карту, место, где я живу. Это селение Сержан-Юрт. Я в предыдущем ролике сказал, что Сержан-Юрт это бывшее село Эрсно. И тут же мне, пока я телефон, как говорится, не потерял, успел. Ну и передали много слов от недругов, что вот ты не прав. Ну, я так выражаюсь мягко. То есть говорят, что я не прав. Смотрите, это Сержан-Юрт. Вот Шали. Вот Автуры. Для тех, кто не понимает или не знает. Герменчук. Географически где расположено. Дальше по трассе вверх Ведено, Агишбатой. И вот здесь у нас есть село Эрсиной. Теперь давайте снова вернемся к этой карте и посмотрим. Оставим остров Чечен и попробуем найти Сержан-Юрт. Но прежде найдем мое село Эрсной. Как видите, Эрсной находится вот Ведень, укрепление Ведень, Эрсиной, Алистанжи, Дарго. Ну и переключаемся на нашу карту и смотрим Сержан-Юрт, Агишты,
Герменчук, Агишбатой, Элистанджи. То есть современная карта именно вот такая. Опять возвращаемся, смотрим. Эрсиной это есть центральный главный Эрсиной, который был, как вы видите, и в то время, когда 1859 годы, 1700. Кстати, я хотел бы еще раз уточнить по острову Чечен. Как вы видите, остров Чечен, и здесь на полуострове Агарханском есть укрепление. Агарханский ретраншемент императора Петра I 1722 года. Вот в этом месте какие-то археологические сегодня мы можем найти, должны найти, по крайней мере, остатки вот это Агарханского какого-то укрепления, построено Петром I. Именно здесь Петр I, пока не подошли войска калмыков и пешие войска, которые вышли с Астрахани, он получил, скажем так, хорошую взбучку от нерегулярной армии, просто от местных жителей, с его солдатами, скажем так, которые прибыли на корабле. Но как бы там ни было, они сумели захватить эту территорию, выше по Тереку, начали строить вот эти свои крепости. И кто бы что бы ни говорил, они строились не против кумыков, не против дагестанцев, а строились против народа Нохчева. Потому что между Тереком и Дагестаном, как я говорил в самом начале, это были земли народа Нохчева. При всем при том, что кумыки все равно, как бы там, кто бы что бы ни говорил, это пришлый народ, но со временем они вкусили в себя те же проблемы, которые вкусили и мы. Сначала они с нами воевали, потом они осели на наших землях, потом и им начали также по мордам давать, как дружественный нам народу. То есть ничего, как говорится, в мире не меняется. Ну что ж, опять возвращаемся к моему селу. Это село Эрсиной. И далее спускаемся по реке и смотрим Шали, Автуры, Герменчук. И рядом что мы видим? Эрсиной. Это Сержан-Юрт сегодня называется. Но в то время это был Эрсиной. И рядом с самим селом Эрсиной было укрепление Эрсиной, которое сегодня в деревне есть такой дом, замок мы называем его, по дороге на Зейрат. И вот на территории вот этих нескольких владений и стояло это укрепление Эрсиной. И в верхней части, где сегодня вот это указано, селение Сержан-Юрт, и по сей день проживают представители тейпа Эрсиной. Вот оно Шали, вот оно Автуры, вот оно укрепление Эрсиной. Если у кого-то есть сомнение, что Сержан-Юрт в далекие времена назывался Эрсиной, а я могу добавить еще больше, из той информации, которую я сумел найти, это был, вот, который сегодня есть Эрсиной в горах возле Агишбатоя. Оно называется называлось, то есть верхняя Эрсиной. Вот это сегодня, где Сержан-Юрт был, средний Эрсиной. Но нижний Эрсиной я врать не буду, не знаю. Это то ли Герменчук, то ли Шали. Ну, Шали, по-моему, было испокон веков. Здесь мы видим укрепление. Шали было построено в 1857 году, но само село существовало гораздо раньше и в далекие времена. Так что вот эта информация как бы показательна. То есть русские построили свою крепость рядом с населенным пунктом. Ну, какой-то Герменчук или какое-то село называлось Нижним Эрсиноем. Но на это, конечно, у меня доказательств нету, но у меня есть доказательства на то, что селение Сержан-Юрт называлось Эрсиной, и было еще и укрепление Эрсиной. Я, насколько знаю, здесь еще и был хутор Эрсиной. Это на одной из военных карт, она тоже указана как хутор Эрсиной. Дополнительно к самому селению было еще и хутор был, который из них я тоже не знаю, данных нет. Если у вас есть данные, как говорится, подтверждающие или опровергающие вот эти данные, я вас попрошу в комментариях написать. Ну что ж, друзья мои, основную информацию я выдал, комментарий прочитал. Хочу выразить огромную благодарность тем, кто решил мне помочь с телефоном Дейл Рейс Хилл. Ну, здесь я увидел комментарий. Антон Павлович, ну, конечно, ник у него такой, но он здоровается как настоящий мусульманин. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Антон Павлович. Не знаю, наверное, у него имя, конечно, другое. Это ник. Огромное.
Я внизу написал комментарий, буквально полчаса назад я сумел посмотреть. И я написал, Чингисхан — это Исмаил, который всегда рядом со мной. И я с ним, то есть мы вместе двигаемся, вместе дела делаем. Не сказать, что я ему доверяю, это ничего не сказать. Это мой брат, друг, родственник. Это самый. Но тем более, кто знает, Марат Макжо тоже подтвердил. Марат, ассаламу алейкум. Исмаил, хуяга ассалам маршалду. Ну и да, и еще, хоть и ролик, как говорится, удлиняется, друзья мои, кто посмотрит этот ролик, я, может быть, и в следующем ролике скажу, как только я получу телефон, я попробую восстановить карту, туда воткнуть, и мне придется все номера восстанавливать. Те, которые сумею скачать, там, добыть каким-то путем, я, конечно, забью, но большинство людей придется заново мне выходить, когда я объявлю, какой у меня WhatsApp, на WhatsApp свой номер и свое имя говорить, чтобы я мог сохранить. Вот так. На этом я ограничусь. Не забывайте подписываться на мой канал. С вами был Асламбек и канал журнала Клуб российских изобретателей. До новых встреч в следующем ролике. Далее, это больше. Оми Бусур Вежи и Жри.